Моє вітання, це телемарафон на телеканалі Соціальна країна та Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. І мій гість Ольга Лазаренко, лікар-біотерапевт і рідодіагност. Вітаю вас, пані Олю. Здравствуйте. Я знаю, що ви учасниця багатьох шоу, ви брали участь ну, багато брали участь у передачах на телебаченні. І ви не просто лікар, не тільки лікар, біотерапевт, ви ще й людина-магніт. Ну да, я человек-магнит, очень многие передачи были в этом плане, но я считаю, что те способности, которые имеет человек, этого недостаточно для того, чтобы помогать людям. Вот это есть самая большая ошибка в людей, что если человек способен, то он обязательно помогает людям. Это только необходимое, но недостаточное условие, чтобы лечить и помогать людям. А люди на магнит, у меня такие сюрприз. У меня есть три ложки, и хочем просто проверить, чи правда это так. Потому что у нас есть фотографии, мы видели, что вы можете это делать на фотографиях, но хотелось бы поэкспериментировать сейчас в студии, и это показать. То есть, как это uh -huh. диета, uh -huh. там, Например, можно взять ложку, и uh -huh. она мое держаться там, да, да. я вам даю три на выбор. Ага, спасибо большое. Но дело в том, что если, допустим, одежда позволяет, чтобы было декольте, здесь очень, очень убедительно, я участвовала в одной из программ, такой интересный, человек-магнит. Ну, шоу-интуиция, может, кто знает. Вот смотрите, это маленькая ложечка. Ну, маленькая ложечка, она, собственно, может держаться, считают люди, что если там потная рука или ничего подобного. Чем потнее рука, тем меньше она держится. Вот сильнее будет держаться вот эта ложка. Но очень эффективно, когда два утюга, и вот делаешь движение, они абсолютно не падают. Вот была передача на российском интересном телевидении, там вот Сергей Дружко, российский ведущий, он так... Он так увлекся, что даже начал говорить, нет, нам что-то чем-то намазано. Ну, вы понимаете, что это ни о чем еще не говорит. Это просто повышенный мантиз с, с детства. Давайте я проверю одну мне ложку так уж дайте. Ага, щоб, можете маленькую Чтобы я побачу, она, не что будет, не просто... она не будет у вас держаться. Ну давайте. Не, например, не я постараюсь каким-то флейдом подействовать, если вы очень хотите. Нет, не держится. Это их что, що там и за, Нет, вообще. Это не работает со мной. Это такой дар. Редкость. Это часто встречается. Это у вас с детства, чи коли? Да. Вот эти металлические предметы, они ко мне прилипали с детства. На мне абсолютно не идут часы, окисляется золото. Не кусать меня комары, осы, пчелы. Одна рука у меня очень горячая, другая очень холодная. Поэтому я ориентируюсь, насколько я нахожусь в на энергетическом потенциале, чтобы приступить ну, как бы к лечению людей. То есть, так уж у вас детство с таким даром, вы изразумели, что вы хотите люкувато людей? Ну, как вам сказать, каждый человек хочет чем-то себя проявить, но это очень благородно, помогать людям. Но лечу, я никого не лечу, я смертный грешный человек. Лечит тот, кто нас создал. Существуют ведь силы природы, неподластные нам, которые нам и управляют. А наш организм – это большая, такая целостная биокибернетическая система, способная справиться с любым заболеванием. Наша задача – помочь, не вредить и не мешать. Но это слова не мои, это слова моего кумира Николая Михайловича Амосова. Я очень много читала об Амосове, и он, вы знаете, он непростым был доктором. Много я провожу лекций, приглашают меня ну, коллективы докторов и в областных больницах. То, что знает врач, знаю я, потому что я имею медицинский диплом, но то, что уже знает биотерапевт, это идет за пределы физического тела. Поэтому очень много засыпает вопросами, и часто я слышу такую фразу. Оказывается, все, что мы учили в институте, неприменимо к понятию здоровья. Но я считаю, что если у человека есть проблема, то мы должны работать в содружестве. Союз официальной народной медицины, он дает прекрасные результаты. Олю, скажіть, хочеться такі загальні запитання вам поставити, в принципі, які ми я думаю, що задається там будь-яка проста людина, яка ніколи не зустрічалася з біотерапевтами, чи чи правильно називати екстрасенсом вас до речі? Дуже угу. хороший вопрос, Катя. Значить, дуже багато людей путають що екстрасенс. и, ну, допустим, участник битвы экстрасенса, это автоматически человек, который лечит людей. Нет, это абсолютно нет. Это просто харизматичные люди, которые имеют какие-то способности, ему что-то видеть, что-то слышать. Но это абсолютно не значит, что они могут быть профессионалами в помощи людям. Здесь обязательно э способности, искренние желания, доброта, простота, человечность, высокие духовные качества. Человек, который помогает людям, он является энергетическим донором. Поэтому он не должен иметь вредных привычек, он не должен курить, пить, он должен быть гармоничным. То есть жить в семье. Вот потому я снимала передачу такой на канале 1 плюс 1, чтобы все увидели, какая, ну, есть такая передача «Меняю жену». Для того, чтобы все увидели, какая гармоничная духовная у нас связь с моим мужем и какая, какие идеальные отношения у нас в семье. Вот. Ну и, конечно, иметь обязательно медицинский диплом, обязательно. Не, если человек не имеет представления физиологии, анатомии, принцип прежде всего не навреди, он абсолютно нарушает на каждом шагу. И, конечно же, идеальность в личное здоровье. Но вот обычно люди скрывают свой возраст. Я вам скажу, на мне абсолютно нет упорчи. У меня все чакры в идеальном состоянии, под которыми лежат эндокринные железы. Поэтому я являюсь учителем, у которого учатся. Мне 62 год. Но я никогда ничем 62, не болею. 62. 61, 61 год. Я 53 года. Вот, я никогда ничем не болею. Ни насморком, ни гриппом, ни ангиной. Ну, никакие ни вовлечения. Нет, нет, я даже сажусь на шпагат. І до того ж гарно виглядаєте. Ну, спасибо. Стараюсь бути похожий на вас, Олю. Скажіть, будь ласка, все ж таки, дуже таке і часто зустрічається, ну певні згласи, так? Коли людина відчуває, що щось можливо, трапилося, чи щось от неприємне відчуття, uh -huh. і потім в житті якісь такі недоречності трапляються. Yeah. Як себе від цього захистити? Там, до oh. приміру, о, в мене на руці там червона ниточка. Uh -huh. Чи це допомагає? Тому uh -huh. що є дуже багато версій, що треба, чи це хрестик, які речі дійсно. Можуть захищати uh -huh. нас, і uh -huh. якщо такі вже трапилося, як цього uh -huh. позбавитися? Uh -huh. Ну, еще Циолковский говорил, что мы живем в мире, где нас окружают как бы, вот эти биологические, вещества, биологические существа, которые не воспринимаются органами чувств. Поэтому здесь работа нашей лептонной программы. То есть это наша мысль. Эту мысль может заложить человек во все времена, некоторым людям было дано больше, чем другим. И вот если человек приходит ко мне, допустим, на прием, а я принимаю в день только 2-3 человека, там где есть количество, там нету никакого качества. Человек должен обязательно быть на меня настроен, человек должен иметь представление, кто я, что я, что я очень гармонично, что я человек образованный, что я имею все развитие документы. Без этого никак нельзя от Министерства здравоохранения. И, конечно же, если у человека с глаз, он это чувствует. Я хотела бы нашим зрителям сказать, какие, ну, вот, допустим, симптомы с глаза. Собственно, это как бы заражение энергетической инфекцией. Но вот если вы заражаетесь инфекцией обыкновенной, допустим, вот, то вы же не видите, как, как этот нападает на вас этот микроб и так далее. Но что? Это заложенность носа, там насморк, большая температура, там ломка и так далее. Так вот, когда человека сглаживает, есть люди с очень сильной энергетикой. Они могут сбивать наши частоты. Вот эта красная, оранжевая, желто зеленая, голубая, синяя, фиолетовая чакра, это так называемые разбитые коробочки, которые идут. Вот это первая чакра, которая называется Маладхара. Вот. Все имеют название, но суть не в названии, не все, не все, это можно запомнить. Маладхара, Сватистана, там, Манипура, Анахата, Вишутха, Аджна и Сахасрара. Так вот, если эти чакры сбиты частотой, то есть они не голубая, синяя, фиолетовая и так далее, а серые, коричневые, черные. Вот это и есть глаз приходящий уже в порчу. Но очень многие люди думают, что порча — это действие каких-то людей, которые, ну, скан так мягко выражаясь не ведают, что делают. Они эти люди, они были, они есть и будут. То есть вот это зло, вот это зависть, это есть, как бы человек направляет в тебя поток определенных других частот, и он сбивает вот эти чакры. И у человека начинается Состояние безысходности, тоски. У него может подняться температура до 40. В течение буквально получаса подниматься температура до 40. Но если вызвать, например, скорую, то никто абсолютно не скажет, что это глаз, Потому что врача-биотерапевта в поликлинике нету. Я много работала за границами, везде. То там очень, ну, в шпиталях там очень признают вот это. И меня часто в частном порядке вызывает даже в реанимации. И вот, как говорилось, один врач-реаниматор говорит, ну чертовка, ну как она за, за, за 20 минут делает то, что мы за месяц не можем сделать. А это все связано с энергетикой. То есть речи вещи, которые не видно неосборным оком, так, но вы их можете видеть. То как як защититься, если якщо... угу. такое уже чувствуешь, що угу. что что-то не то? Значит, не вы имеете в виду, что какой-то оберег или что? Ну вот смотрите, когда, например, все знают, что если, например, кто-то принимает людей, обязательно есть серги, есть кольца там и так далее, вот всевозможные атрибуты и так далее. Они являются громоотводами, поэтому если человек носит хотя бы, ну, даже вот, вот, допустим, вот такие бусинки uh -huh. или брошь, брошь. Это является определенным громоотводом. Когда человек с вами говорит, он обычно, он обычно смотрит вам или же в рот, или в глаза, или на ваше лицо. А так он отводит время от времени взгляд, если это красивая брошь. Это вот достаточно, чтобы как бы снять вот этот поток отрицательной энергетики. Поэтому вот, Катечка, у вас вот крас красивый такой, так такая подвесочка, вот, допустим, там колечко ваше uh -huh. вашей А то, что вот, допустим, вы, я... Ну, постараюсь даже угадать, вот, это, вот эту ниточку вам повесил один очень хороший человек в имени которого есть буква «Р», возможно, это Игорь или Дмитрий. Вот что-то мне так кажется. Ну, вы можете этого не говорить, но я чувствую это. Это очень хороший оберег для вас, потому что там есть мужская энергетика и человек, который вас, вас очень любит. Вам его подцепим. Т.е. в таких моментах це правильно. Если это сторонняя людина, такой делать, до примеру, да. там какую-то повис, или какой-то оберег. все варто принимать. Значит, был такой случай, привели одну девочку, подростка. Она ездила за границу, но что-то ей было очень плохо. У нее сильные головные боли, она как бы теряет зрение, диплопия у нее, вот это раздвоение. А я говорю, вы знаете, вот пришла такая мысль, а первая мысль, она всегда приходит. Правильно, это что подсознание, это космический разум. А наше сознание, оно анализирует и мешает мне еще и математический мой склад ума, потому что это мешает логике. И вы знаете, пришла мысль такая, вот я говорю, вы знаете, вот у вас висит какая-то здесь ниточка на вашей дочке, Алиночкой ее звали, вот, она говорит, да, ездила за границу подбежали два негра ко мне, вот типа бомжа, и прицепили мне эту ниточку, я с ними хожу. Когда сняли эту нитку, сразу у человека восстановилось поле. Почему? Потому что, ну, ну, может, они не бомжи, но просто чужие люди. Как бы. И зачем, к чему это все было? А ребенок-подросток у него очень податливый, поэтому подростки очень подвержены вот таким вот вещам. Вот. Поэтому э, защиту, ну и, конечно, я, когда работаю с человеком, я делаю защиту. Защита делается силой мысли. Мысль — это самая сильная энергия на Земле. Э, когда я работаю с пациентом, я никаких действий не делаю. Нету антуража, нету свечей, нету вот этого филина, ну, к чему все привыкли. Вот, допустим, там парик на голове, там наклеены ресницы, там вот такая подсветка. Это антуражу не нужен. Это просто, ну, как бы людей отвлекает от основного. Я увлекаю пациента в активную работу, посвящаю знания энергетики и всегда говорю, вы не думаете, я здоровая не потому, что какой-то маг, я обыкновенный, смертный, грешный человек, со всеми желаниями, какими у вас, но Я просто дуже багато знаю і хочу, щоб ви теж це знали. Олю, скажіть, будь ласка, чи я так зрозуміла, що ви віруюча людина, так як церква ставиться до таких речей? Тому що я знаю, що багато віруючих, глибоко віруючих людей, вони це не сприймають, все що пов'язано з такими речами і там навіть з <ривіт> червоною ниточкою чи з екстрасенсами. Ну, це вважається. Неправомирным, mm -hmm. скажем так. Mm -hmm. Значит, когда есть такие люди, которые, мои коллеги, врачи, говорят: Я в это не верю. А, ну, а я, вы знаете, я такой человек с чувством юмора. И юмор это самое главное, что должен человек применять, чтобы разрулить любую такую напряженную ситуацию. А я говорю: а я не верю в зю. А что такое ЗЮ? А что такое это? И человек не может объяснить, что такое это. Поэтому я вам скажу, мои пациенты — это заведующие отделения больницы. Это те люди, которые служат в церкви, потому что я врач-биотерапевт. Здесь нет магии. Здесь мы не, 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 никаких не применяем методик, те, которые, ну, допустим, связаны. Иди там, заказывай золотоуст, и туда, золотоуст, и что попало? Не надо этого говорить. Просто человеку нужно объяснить, что все связано. С нашими чакрами, как их поддерживать. А выравниваются они, когда человек настраивается. Поэтому церковь, когда вникает в то, конкретно чем я занимаюсь, это, не, это как песочные часы. Люди думают, что вот так вот придут, а я буду говорить, я то вижу, я то вижу, я то вижу. Никто ничего не видит. Просто люди умеют врать. Понимаете? Здесь нужно конкретно, вот как врач-иридодиагност, я смотрю веридоскоп по совокупности знаков, потому что каждый орган дает сигнал мозг, а мозг перейдет на радужку. Радушка это визитная карточка, где можно увидеть то, что нельзя увидеть даже всеми методами исследования. Пальпация, аскультация, перкуссия и всевозможные консулированные врачей могут не видеть то, что можно видеть на радужке. Вот так. Да, так uh... що церква к цьому нормально відноситься, uh -huh. якщо чек, не нікать, чим я займаюся. Uh -huh. Ми зараз живемо в такій в новітній історії України в нелегкі часи. І... Зараз, коли в країні фактично є війна, коли а, багато людей гинуть за свою країну. А, у нас також чи, як жити ось з цим, і чи може а, якось а, ваш дар допомогти тому? Там, до приклади, а, до прикладу, там воїни за то, які повертаються сюди, чи була у вас співпраця певно, з цими хлопцями? А що чи якось можна їм допомогти на такому енергетичному рівні? І, а, взагалі, там на рівні країни, чи можна якось. Також вплинути на те, що відбувається, я не знаю там загальною енергетикою, загальними молитвами, чи як ми можемо вплинути на це, і ви також, щоб все ж таки мир на нашій землі він нарешті настав. Какой хороший вопрос и какое благородное направление. Значит, когда я заканчивала академию в Москве, ректор нашей академии говорил, когда вручали нам дипломы, он говорил так, что вы люди, посланцы высших таких миров на Земле. Вы светлые, вы светлые созидательные силы, поэтому если происходит катастрофы или как где-то вы услышали, что землетрясение или война, вы берите и молитесь, потому что люди, которые имеют сильную энергетику, у них очень развита вот эта Сахасрара чакра и как бы как бы высший мир их быстрее услышит. И обязательно человек, почему вы должен иметь высокие духовные качества? Потому что анахата, чакра, открыто всегда бабки помогали добрые. И мы взываем к этому всему. Поэтому мои коллеги, которых я считаю, что они мои коллеги, есть люди, которые заблудившиеся, я всегда так говорю, те люди, которые ну, помешаны на магии и просто на обмане. Это не мои коллеги. Высокодуховные люди, с которыми общаюсь со многими странами, мы вместе выходим в одно время и начинаем молиться. Самая лучшая молиться — это без 28 вечера, когда Вселенная слышит. Вот mm -hmm. это когда детки болеют. Именно вот это в 7.40, семь 7.40 — Самые больше открыты в небеса для того, чтобы воспринять вот это все. И, конечно, те люди, которые погибли, погибли в АТО, ну, их не сыновья, они приходят ко мне, я их насыщаю своей энергетикой через желтую манипуру чакру, восстанавливается поле, и человек, как бы, знаете, как бы увеличивается время, ну допустим, э, ну когда проходит время, допустим, человек потерявший своего близкого, оно нигде не девается, оно остается везде в сердце, как бы что-то наслаивается, как-то как, -то, как -то он отвлекается, но оно, эта рана, она остается до конца жизни. И вот когда биотерапевт поработает, я же активизирую чакры, как бы прошло уже, ну, например, полгода, и тогда человек как приходит в себя. Потому что очень опасно, когда человек находится в состоянии, когда энергия ЦИ падает в критическую точку. Когда стресс, я всегда так говорю, чтобы было понятно доступным языком, когда стресс на стрессе сидит и стрессом погоняет, и удрученное состояние длительное время, то получается, что как бы человек нырнул в бассейн, и ему не дают вынырнуть, вовремя ухватить немножко кислорода. И тогда начинаются тяжелые необратимые процессы. Начинаются системные заболевания, особенно может появиться псориаз и, конечно, диабет. Очень многие люди люди мають сейчас діабет, порушення функції підшлункової залози, тому що в них падає енергія в критичну точку, а це проекція підшлункової залози. Вот так. Так що я дуже помогаю людям, которые обращаються. В цій студії у нас часто бувають і психологи, і благодійники, люди, які які мужчина намагаються намагаються допомогти і допомагають учасникам АТО. Чи mm -hmm. потрібно обов'язково чи ні? Чи це залежить від ситуації людям, які були на війні і бачили це, так вдалося їм це пережити, повернутися в мирні регіони України? Чи потрібно їм також ну звертатися до біотерапевтів щоб почистити там чакри? Чи потрібно це? Чи не завжди це Дуже Хороший вопрос ви задали, Катя. Діло в тому, що к сожалению, люди не знають, коли обращаться. Ну ми. в школе учили ну, строение речного рака, допустим. Нам вешали такую картинку, рассказывали, как рак устроен. Но, тем не менее, законов энергетики нам никто не преподавал. Поэтому приходится вот это читать лекции, даже, допустим, доктора, даже люди, которые ну, абсолютно считают, что они все знают, они не все знают. Так вот, когда нужно обращаться к врачу-биотерапевту? Это когда человек попал, например, в аварию. И говорят, там он ничего, делался легким испугом. Этот легкий испуг может потянуть намного большее проблемы в тысячу раз, чем, допустим, бы он получил какую-то рану и рану эту заживил. Так вот, человек, который пережил вот такой страх, а страхи, они закрывают чакры. Они, знаете, как пыль их покрывают, и чакра не идет в движение, и это сбивает сильно гормональный фон. Поэтому, если человек получил страх, то ли то ли он попал в автокатастрофу, то ли пожар был, то ли, ну, конечно, войну не сравнить ни с чем. Это все все энергетические, ну, называются так эти сущности, называются лярвы энергетические. Они прилипают к нему и его формы и блокируют все 12 меридианов. И когда человек приходит к биотерапевту, три дня идет реакция. Это все реакции организма, какие есть, какие знают доктора. Это отрыжка и кота. Это может у человека будет расслабление кишечника. Это может быть подотделение И обязательно снятся сны. Как бы, знаете, вот эта пленка, которая сжала человека в это время, она начинает раскрываться в другую сторону. И когда после третьего уже сеанса, а сеансы я провожу просто, вот сижу напротив человека и просто с ним беседую. И ничего не делаю абсолютно, никакие свечи, никакие, но это все не надо. Когда ты обладаешь огромной энергией, редкостной, этого достаточно, когда человек на тебя настроен, его чакры автоматически подстраиваются под мои правильные чакры. И все. И он начинает включаться какой-то невидимый процесс, который нельзя объяснить никакими силами. И тогда Ему начинает сниться вода, рыба плавает из зелени земной красоты. И вот когда зелень из земной красоты, это полностью восстановлено поле. Причем зелень, не сговариваясь с людьми, говорят именно эту фразу. Почему? Потому что как бы мы отлетаем на какую-то планету Айна, где есть только зелень. Ну, люди в глубоком наркозе ее видели и во снах видели, в тех, у которых правильная энергетика. Ми зараз а, стаємо, а, стаємо, стоїмо на порозі нового року. І це завжди, в принципі, для когось депресивний момент місяць-грудень, тому що дуже багато думаю про те, а що вдалося зробити в цьому році, чого ні. Як налаштувати себе на а, хороші речі в майбутньому році? Чи потрібно дійсно планувати а, про якісь о, ну, такі моменти в своєму житті, що треба їх виконати там в 2015 році? Чи потрібно цим займатися? І на вашу думку? Да, вы правы. Если, например, мы привезли, ну, например, кирпича, тысячу кирпича, и будем, будем строить дом, так, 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 мы ничего не построим. Мы должны обязательно, вот существует такой закон притяжения, он действует всегда во Вселенной. И материализация нашей мысли, она будет обязательно строить то, что мы хотим. Конечно, многие люди спрашивают у меня, когда кончится война. Я это слышу каждый день. Но вы знаете, я могу сказать, что мне идет из подсознания, так будет или нет, время покажет. Но мне... Мне пришла информация, что это будет конец сентября 2015 года. Но дай Бог. Но мы должны ставить только положительные программы. Мне очень, очень сильно возмущает, когда в интернете пишут, вот такой-то предсказатель, там, он впал с неба, неземное существо, он знает все, понимаете? Но никто не знает, что он абсолютно, абсолютно просто врет. Так он говорит, такое страшное ждет Украину, такое страшное ждет Россию, такое страшное. Этого делать ни в коем случае нельзя, даже читать этого не надо. Почему? Это люди просто, ну у них, скажем так, мягко говоря, есть просто дикая фантазия. Значит, человек должен строить на Новый год только положительные планы. Я вам скажу, уважаемые зрители, я прожила немало лет, седьмой десяток, как пела э, издалека, долго мне седьмой десяток лет, а Волга все течет и течет. Так я вам скажу, 15-й год будет годом больших перемен, и мы должны поставить себе только положительные программы. Если вы задумали строить дом, начинайте первый кирпич, и вы увидите, что вы его построите. Если вы хотите, никогда не говорите завести ребенка, никогда. Заводят собачку. Если вы хотите родить ребенка, то вы тоже можете спланировать, и он у вас родится. Если вы хотите стать счастливой, вы им станете. Я, кстати, вас в лучшем смысле слова, как бы заражая своей энергией в этом проекте, который меня жену. Вы знаете, мой муж сказал так. Знаете, дорогие женщины, больных много, а Алюня одна. Берегите мужья своих женщин. Вы знаете, вся Украина мне завидует, и мой муж это тот, который меня поддерживает. Вы знаете, если человек 10 раз выходил замуж и вас лечит, и вам помогает, значит, этот человек ничего не может, если он выбрал себе какого-то отморозка, и его 100 раз его бросали. Так что, если вы поставите себе программу, я себе такие программы всегда ставлю. Я щаслива. Тобто, це може зробити будь-яка людина. Налаштувати себе на найкраще, на найкращі плани, і це вийде. Да, ета абізне, це не вийде. це обов'язково вийде. Це обов'язково да. трапиться. Да. Добре, дякую вам за гарні побажання і нашим телеглядачам. Будемо дійсно сподіватися, що 2015 рік це стане роком. Пер найкращих таких речей, які трапляються, і речей, які ми запланували, і вони все ж таки о, вийшли. Так, Ольга Лазаренко в нашій студії, біотерапевт, на початку передачі ми показували не ну, просто так ложки в мене на столі. Так що Оля ще й людина магніт. Я дякую вам і вам усього найкращого в майбутньому році, щоб всі плани і всі програми, які ви налаштували в вашому житті, також відбулися. І дякую нашим телеглядачам в цій студії під час телемарафону. у Нас різні люди, різні гості. і Ми говоримо про різні сфери нашого життя. Я дякую вам за те, що ви з нами. І залишайтеся на каналі Соціальна країна і надалі. Дякую, до побачення.